Че, ты откуда будешь? Из Севастополя. Понял. О чем общаешься? Ты только зашел, так проверить людей на адекватность. Понятно. Ну проверяй давай. Ну нормально все. Ты сам откуда? Краматорск. М -м -м. Украина, не? Ну понятное нет. дело, я же в Украине живу. Да? Да. Понятно. Как у вас там стреляют? Понятное дело, еженедельно. Я думал, ежедневно. Не, сейчас у все долетает до Краматорска. Не, не собираюсь убегать? Зачем? Город Краматорск в полной безопасности со Славянском. Проблема да? заключается с Доброполем и с Покровском. Я понял. А мы в Краматор... Краматорске и Славянске не переживаем. Думаю, что нормально прокатится. Что? Ну, ну, типа там, как вы говорите, русские там не придут, не? Ну, если придут, придется их... <с>... Что же сделаешь? Да. Да. Так же, как сейчас делают под Покровском. Так же, как и делали под Бахмутом. Бахмут <с>... вот сильно получилось. А что с с А что? Был город при Украине. Люди Ой. общались на русском языке. Работали, учились. Пришел русский мир. Города нету, и людей там теперь нету. Тавдеевки, в Угледаре, Солидаре, Северодонецке, Попасной, Лисичевске. Да, ну, Мариуполь, как под Покровском, Тареском, Курахово. Куда бы ни пришел русский рух, мир, там будут разрухи. М -м, так в Крыму нормально живут. Поедь в Черноморское, Поедешь в Черноморское, расскажешь мне, как хорошо. Не там, где Украина и так все отстроила, пришла Россия, на все построено, а поедешь туда, где нет туризма. В Черноморское поедешь, Расскажешь мне, как там. Так я же оттуда ворудом. Я родом. Оттуда... А ну расскажи мне, давай. Что изменилось в Черноморском за последние 11 лет? Как он видит все? Привязки. Давай, расскажи мне, что изменилось, какие изменения в твоем родном городе произошли при российской аннексии? Ну хорошо, дороги построились. Да дороги были делаешь... при Украине. Да не было их там. Трудно. В городе Я ничего не, не изменилось, помимо отсутствия Отлично. туризма. Ты чуть-чуть не, до... не договариваешь. В городе ничего не изменилось, помимо отсутствия туризма. Нужно до конца уже говорить. Как тебе? Как тебе докажу? Вот скажи честно, как я тебе докажу вот то, что, допустим, я вот вчера был на море перед как поехал в командировку. Ага. Там полно туристов. Я был видишь? в Одессе на море и там полно ли туристов. Море, что? В Одессе, в Черном... А я тебе говорю сейчас по поводу Крыма. В Черноморское я ну... поедь. В Черноморское. К себе да. на родину. И ну, сравни. Я там и сравни. Вчера. Вчера... Вчера там... Назови, на каком пляже это был. А ну давай. Кромовки. Как? Громовка, Громовка. Громовка. Давай откроем. Да. Беляус. Набери Беляус. Людей, по-моему, с не просто Давай, почитай. Так. Зачем мне читать? Посмотрим, что у нас там вчера происходило. <свист> Черноморская. <свист> так. Отальчики <свист> Черноморская. Сейчас посмотрим. как там, как, как там все забито? Давай, давай. И в Украине за полгода нужно было что-то резервировать. Сейчас посмотрим на завтра в Крыму. Так уже конец как бы и лето если Слушай, давай не будешь. Так, что там? Черноморский берег. Все открыто. Большинство номеров свободные. Гостиница, усадьба, городок. То же самое. Отель Великая Медведица. То же самое. Отель ресторан Лео Везде, куда не зайдешь, Везде половина отеля полностью свободная. Везде. От, от 6500 рублей, от 2200 рублей, от 2000 рублей, 3, 10, 2300. И все свободное, все. А ну, как, что? А как же, так, же так? это так? Разгар сезона, август месяц. Большинство людей все время в августе ехали. А как так, что все свободно в Крыму? Да, Вообще-то основной был сезон, это июль был. Август же же разъезжаются. А да, минимум, да, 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 да. В сентябре люди еще да. до сих пор чилили в Крыму, потому что было еще тепло. Так они и сейчас чилят. Так я не могу э, понять. Ты же мне сказал, что там прям ужас, все было забито. Почему отали полностью все полные, пустые? Так а не пустые. пустые? Потому что уже сезон заканчивается. А, вот в чем проблема. Ну да, в принципе. Нет. Я думаю, сезон закончился там в 20 февраля в 2014 году. Это был вот, не, конец если, сезона. Когда люди... Они так думают, да, это бывает такое. Но это, не, не, это когда человек заходит, перепроверяет вранье якобы местного жителя и утверждает, что при Украине нужно было за полгода резервировать. На август месяц, на сентябрь. Сейчас смотришь крем на завтра, а там все свободные номера. А он мне говорит, так это просто уже сезон прошел. Не занимайся враньем. Все очень прекрасно понимают, какой туризм при российской аннексии в Крыму. Это милитаризированный полуостров. Все, больше там ничего нету. Дороги что такое, что сделали. Хоть дороги сделали. Молодец, я с тобой полностью согласен. Сделали дороги, чтобы военную и технику быстрее нужно было таскать. Отрезав, да. полно... О, отрезав полностью всю Тавриду. Раньше люди бизнесом занимались, потому что по Тавриде все ездили. Вот, заезжали, покупали, отдыхали. А Путин пришел, построил Крымский мост. И что там на Крымском мосту произошло? Ничего, есть дорога, люди не получают деньги, бизнеса нету, потому что большинство не приезжает. Здесь Дорого, страшно, еще и милитаризация везде происходит. Так слушай, сейчас же есть новые территории, через которые едут люди, чтобы через на мосту пробка то стоять. Мелитополь, Мариуполь, Таганрог, Ростов. Все нормально, трасса работает. А мы, слушай, вот, ну, типа по трассе там э, гражданские ездят, мы не, трогаем. А вот же Дашка ваша, в Крыму что произошло на Керченском мосту? Опоры две чуть-чуть обвалились. И теперь Российская Федерация туда-туда не может таскать небольшое количество фур, не может также и туда-туда и топливо возить. И нужно же теперь в обход через оккупированную часть Запорожской и Донецкой области таскать. А я думал, что план был именно в этом, чтобы... А там чтобы дрончики сделать... наши работают и еженедельно вашу логистику минусуют. Ты не думал, что вот, Мелитополь, Мариуполь это сделано для того, чтобы именно сухопутный коридор Крым обеспечить? Как там что? по, по 95-м? Обеспечили хорошо? Как там 95-й? Обеспечен весь Крымский полуостров? Нормально, я нормально, заправляюсь. Расскажешь, знаешь, кому следующему, который не смотрит, что происходит... Ну, в приграничье с Украиной, тем более на территории Крымского полуострова. Так, И главное, сидит, что еще, еще, что еще, с, что сидит еще... Стоит еще, Сидит еще, говорит, С, с 95-м все хорошо. Ну, ну есть бензин, ну, есть, есть, хорошо. Дальше что? Есть 95-й. 92-й, возможно, еще есть, но не 95-й. Не да, занимайся вран да, ⁇ есть? Ванька, сотый бензин ты свой не заправишь в вот эти этой... Жигули и Лады, потому что там погорит все полностью в твоем автомобиле. Оберя а под внимание, что большинство населения Российской Федерации это никто сотым не будет заправляться. Дороже и, во-первых, ты не поедешь на Жигуле на сотке. Точнее, ты поедешь на автомобиле и будет. Молодец, молодец. 15 гривен заработал, молодец, да. Мазара нет. Пробочки в, Пробочки в Крыму стоят, он мне рассказывает сказка. Иди, есть бензин. А пробки из-за того, что дороги делают. И пробки из-за того, что курортиков много. А, да. а я-то думаю, почему люди стоят э, на заправке и говорят: вот это да. А 95-го уже нету. Как же так? Отменили 95-й. Видел, кстати? Запорожские номера 185 вообще без очень понятия. Много в Крыму. Работают люди, приезжают, тут торгуют. А живут, много, запорожские номера, номера я знаю. АР. Какие номера ты знаешь? АР. АР запорожские, АК крымские, АН Донецкие. А там что-то 185, вот эти, я вот этих кодировок патриарха Кирилла я не понимаю. <смех> <смех> <смех>. Да, да. <смех> <смех> так что, давай рассказывай ну, давай мне, уже, смотри, по поводу... По поводу, вас, по поводу вас, курорта в Крыму, ты так только что присел очень сильно, сразу начал оправдываться, что уже конец курорта, но ты занимаешься сплошным враньем, потому что с сегодняшнего дня на завтра все свободно, то есть ты соврал, нету там никакого курорта, я не, я отрицаю тот факт, что в Ялте людей много, потому что Ялта большущий город. Но при Украине в каждом маленьком населенном пункте, типа Черноморского, было все забито. Нон-стоп. Вот я тебе привел пример, что на завтра там все свободно. Вот по поводу бензина тоже сидишь, нагло врешь. Сперва говоришь, вот эта Херсонская, Запорожская область сделали так, чтобы у нас была логистика надземная. Вот, логистика хорошая, мы же ее достаем везде, нпз достаем. 95-го нету, ты сидишь и врешь, что все хорошо. Хотя, почему-то местные жители, которые все снимают на видео, и местная власть, заявляют совсем иное. Есть видео какое-нибудь? Что-что? Видео какое-нибудь есть? В Крыму именно? Да, да, да. Да нет, где-то, может, и прав, что оно не сильно-то хорошо. Цена растет, как бы, оно дорожает из-за того, что... Ну, а смотри, это... у тебя получается один сосед там или друг чуть-чуть понимает, что происходит, а ты такой... У тебя у тебя все хорошо, у тебя, у тебя и бензин есть и все отлично. И туристы у тебя, как оказалось, везде ездят. А туристы, которые едут, они в палатках живут. Ты знаешь, что такое? Есть палаточные города. Они и при Украине жили если... в палатках. Не да, при Украине они также в палатках жили. А там же жили с консервами, с макаронами, со своими курями, которые ездили. Какой там, какой у вас там регион? Название в Крыму. Что, что Какой регион? 82-й Крым сейчас на России? Да, да, да. да? Крым да, 82 Есть у вас заправки АТАН? Да, они все сейчас забиты бензином. Серьезно? Есть дешевые бензиновые С... заправки, которых нет бензина. Сегодня, уважаемые зрители, секундочку внимания. Подпишитесь на мой телеграм-канал. Вот слева вы можете увидеть большущий QR-код. Берите телефон, сканируйте, подписывайтесь. Также ссылка есть на телеграм под видео. Вот, подпишитесь в Телеграм-канале, мы общаемся с подписчиками. Я разбираю разные темы, чтобы вы их читали и узнавали что-то новенькое, а также новости. Поэтому подпишитесь, каждый буду очень благодарен. Видео. Всем привет, на связи 23 на 95 75, 75 рублей. этого обычного нету. Обычного уже нету. <реклама> а ты мне рассказываешь сказки. Тем более, что он показывает табло, говорит 75 рублей, а там цены нету на 95-м, а по нулях, потому что его нету. Это у тебя, там номерной знак перед ним стоял, 82-й регион. Вот сегодня заправлялся, ехал в командировку, заправлялся 70 рублей бензин стоит, 95. И он есть на Атане. Так он, подожди, он же раньше стоил 50 рублей или 40. Полгода назад. Да? А у вас, по-моему, сколько там бензин стоит, 95 -й? 60 гривен, да? Нет, так мы же не страна бензоколонка. Мы же не производим. Мы же не Бак производим бензин. свой бензин. А вы а страна. Вы находитесь сейчас под юрисдикцией, грубо говоря, страны бензоколонки. Как это так, что у вас подорожала цена на бензин на сколько? На 20 рублей уже? За полгода? Это что? Нормально, так бывает. Сдержки. А что случилось? Ты мне нужно расскажи, почему у вас такая цена на бензин большая? А, так потому что идет война. Да? Да. Ну тебе я, почему у нас такой бензин немножко подорожает? Что говоришь? Так у нас поэтому бензин. А дороже. у вас войны нету, у вас все хорошо. Вот именно, да, и, да. вот я и поэтому и задаю вопрос, а почему у вас в стране бензоколонки, где есть все, все ресурсы мира, самое большущее количество, большущее наследствие вы получили от Советского Союза, вот в плане уже развитой инфраструктуры, как так да, что? Нет, как раз таки Украина получила. Как как так да, что, и... вот бензин. Ну ладно, Там расскажи, почему почему дорожает бензин? Да. Вообще есть бензин. Ну почему бензин на 20 рублей подорожал? Ну подорожал, то так бывает. Ну что, что случилось? И гречка подорожала. Сейчас. Бензин почему подорожал? Так бывает. Ну что, что случилось? Логистика, потому что в Крым. Логистика тяжелая, ну бывает так. так ну, ты только что говорил, что наоборот логистика стала проще. Я потому не что говорил, что ты мне говорил, теперь можно не только через мост ехать, а и в объезд. Вот через Мелитополь, Мариуполь, так в чем проблема? Да никаких проблем нет. Это временные трудности. Временные? А, ты, ну, а, ты, а, ты, а ты знаешь, что через Керченский мост сейчас не идет э, переправа нефтепродуктов после того, как ВСУ атаковали этот мост? Я думаю, ты знаешь. А ты знаешь, что происходит, когда вы пытаетесь через запорожскую область ввести нефтепродукты? А там наши а что дрончики 24 на 7 находятся. А какие ВСУ? Его военные боятся? силы Украины. Если да? ты. А хоть военные силы Украины. Это на какой Мойве было сказано только что. Ванечка. Мойва у тебя, возможно, в Крыму, есть, если россияне нефтью. А, подожди, там же вообще. Вы же там в Крым если поехать, то нужно еще найти тот пляж, который русские не знают. Точно. Это ж нужно додуматься: использовать э, танкера. Речковые танкера использовать в море. А позже говорить, о, а мы не знали, что волны бывают в Черном море. Ладно, это давай. Я давайте я сейчас найду видео о Запорожской области. Как ехал бензин в Крым. Да я, я, восс, может, не показывать, я это все видел. Да, так нет, ты же говоришь, что так было. По составу, да, железнодорожному стабилю. Это видимо да. все. Время, Про, время просто, время по, просто подорожало на 20 рублей. <laughs> а красиво, слушай. Вообще, вот, то, что происходило, это прям волшебство. При том, что это уже третий раз лишь за этот месяц. И полностью весь состав. Причем, смотри, э, водителя, да, ну, не водителя, как правильно я забыл. Вот. Его даже не тронули. То есть, самый первый вот этот, который везет всю эту движуху, вот, вагон, его никто с водителем не трогал. Просто отработали по военной инфраструктуре и все. Что-то еще расскажешь? Или у тебя только за топливо копейка проплачена? Так да нет, ты же говорил, что так бывает, я решил тебе показать, как бывает. Нет, Чтобы а... ты точно видел, как бывает. А то твое так, так бывает чуть-чуть, знаешь, визуально как-то не подтверждено. Ты мне так и не объяснил, почему ты на русской море общаешься. А в Украине не запрещают русский язык. Ой, я же с тобой на каком языке общаюсь? На русском, я что не говорю тебе, почему ты на русском языке разговариваешь, а мой его забыл с С России понаехал. Родители, точнее, уехали из России жить в Украину. Так бывает. Много кто понаехал в советское время и постсоветское. И ты, скорее всего, понаехал, или твои родители. Да. Что ж, такая жизнь. Еще? Да не что еще рассказывать человеку, который все прекрасно понимает, но пытается типа скрыть и рассказать, что все хорошо. А ну что будет еще дорожать? Ну, я, свое болото, понимаешь, ситуацию. я прекрасно все понимаю, есть? что в Украине Ты происходит. Ты видишь какие-то, ну, то есть у тебя одна тема бензин, мост, все у тебя, то есть... на этом твой... Обсудим новошахтинское НПЗ, которое горит уже неделю. Ну, можно про сказать так же самое, нормально. Прилетели, мы потушили, отремонтировали, у нас проблем никаких нету. То есть люди не стоят в очередях за бензином. Вот, от в Крыму, в Ростовской области, в Белгородской, Воронежской бензина нету. А мы будем дальше делать все, чтобы он полностью отсутствовал. Слушай, ладно, хорошо нефтепроводу дружба, да, которая идет в Венгрию. Есть такое дело? Да. Ну ты что, топливный парень? Понимаешь, да, да есть, все? Есть такое... как думаешь, сейчас, если Венгрия вам электричество вот так вот сделает со Словакией вместе, нормально будет все? Зима впереди. Скажи мне, пожалуйста, какие, какие атомные станции в Венгрии, в Словакии снабжают всю Украину? Или ты просто прочитал, прочитал заявление Фитца и Орбана и поверил в то, что они могут отключить в Украине электричество? Да, тяжело с тобой, честно Давай говоря. Давай я тебе открою маленькую тайну. В Европейском Союзе одна единая логисти... э, логистика находится. Одна единая на весь Европейский Союз. Все линии подключены. Вот. Ни одна страна, раньше вот Литва, Латвия и Эстония, тут не. Литва и Латвия имели э, свои отдельные сети, которые присоединялись дополнительно к Российской Федерации. А сейчас все подключены к, к одной единой, европейской. Поэтому они, если захотят что-то нам отключить, они отключат из себя. Упс. Это во-первых. А во-вторых, э, у Украины не будет никаких проблем, если... Чуть-чуть нам не подойдет электричество, потому что то, что мы закупаем дополнительно ежедневно, это для того, чтобы обеспечить какие-то чипы, если они могут случиться. Вы покупаете? Да, понятно. Может, просите, нужно говорить? Не, ни в коем случае. Как это нет? Ну, а все, везде например, ждай, мы дай, мы дай, покупаем дай, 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 дай гроши, гроши, дай, дай гроши, Видишь, да. в 2014 году, когда мы воду вам давали, вот, вы кричали, дайте больше. Мы сказали, вопросов нету, даем, но Российская Федерация должна платить, потому что она оккупант. А вас позже взяли и мы говорим, так покупайте электричество, вопросов нету. А Аксенов такой сидит, говорит, а мы и за безоплатно не возьмем. И вы сидели под блокаутом блэка... и говорили, Украина виновата. А оно вот в чем. Вы не видели заявление Аксенова, который отказался покупать украинское электричество. Но это такое бывает, видишь? И тоже говорили, дай, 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 дай. Мы говорили, берите, вопросов нету. А сидел, сидел, которого никто не выбирал и говорил, а не нужно. Мы построили свою систему. Все Мне нормально. Путин привез генератор, а крымчане потерпят несколько месяцев в блэкауте, это хорошо. Лишь бы с вами сука. <laughs> Я Так что, расскажи мне, как Венгрия и Словакия может отключить электричество в Украине. Отключится, посмотришь скоро. Все будет, не, не, не беспокойся. Расскажи Я... мне, как они могут нам отключить электричество. Так, как писал Фицо или Орбан. Или Орбан, или а Фицо, кто и знает. Отключат, а а нормально все будет. Мы можем сделать, смотри, мы можем делать вот так вот, бах. И дружба не работает. А они вот так вот делают. И все, что происходит, это какой-то какой э, комментарий в Фейсбуке. Или твит в Твиттере. И еще раз они так... Опа! Отключаем в Украине. Оно пишет, отключаем. И все. Оно не отключается. Он опять заходит в Твиттер. Отключу. Делает вот так вот. Оно пишет, отключу а Украине не отключают. Ха, а мы вот так вот делаем, бах, и Фица на следующий день, а что это такая, украинскую, прикинь, заговорил. А что это, я включаю iPhone американский, а оно не заряжается. Ха -ха -ха -ха. Одно дело, что мы можем делать, другое дело, что кто-то может что-то писать. В этом вся разница. Одно дело, мы оставим какую-то часть Российской Федерации без бензина, а вы этого с Украиной сделать не можете. У нас будут расти цены, потому что мы закупаем нефть у Азербайджана. А она, у вас будет расти цена на бензин, потому что мы вас оставим без бензина. В этом вся разница. Давай, иди. Мой русским на этом, на Черноморском, на берегу, если они там еще есть. Ой. Да так, пальці вгору ставимо лайки, піднімаємо активчик. Це був не кримчанин, а понаїхавши, скоріше за все. Хоча я не впевнений, що він навіть з Криму, але окей, візьмемо там до факту, що він знає деякі локації, можливо, там він в Криму десь відпочивав колись. От і запам'ятав.